Привет, друзья мои, на канале Василек. И сегодня я хочу дать вам простое, но очень сильное средство от кашля, которое помогает мне и моим детям. Вам нужно будет взять 30 грамм изюма. Ну, это обычная горстка изюма, скажем так, 2 столовых ложки или около того. Изюм вам нужно будет тщательно хорошо промыть, а потом залить прохладной, но кипяченой при этом водой и дать изюму постоять вот таким образом 45 минут. После того, как изюм постоит в воде, воду нужно будет слить. И обязательно это все делать перед сном. Съесть изюм, тот, который постоял в воде, и запить его теплым молоком. Таким даже, я бы сказала, по температуре ближе к горячему. Хорошо нагрейте молоко. Вот, сделайте так перед сном и смело ложитесь спать. К утру кашля у вас не будет. Попробуйте, друзья мои, этот простой народный метод и скажите мне потом спасибо. Ну и, конечно же, не забывайте подписаться на мой канал. Здесь еще очень много полезного.